Итак, мы заменили водозабор и сливную трубу. Все эти работы мы проделали без подъема купели и без разборки деревянного подиума. Неудобно, но возможно. Теперь настало время проверить герметичность купели и наполнить ее водой. Я сейчас включу гейзер и заработают все 12 форсунок. Если бы какая-то из форсунок бы не бурлила, значит через нее и происходит течь. Итак, мы проверили, вокруг купели все сухо, поэтому проблема устранена.